Это был мой первый заказ на роспись целой клавиатуры, и с самого начала все пошло не так. За подобную работу я бралась впервые, и заказчик предложил вот такой рисунок. Я быстренько набросала макет, а после его одобрения получила оплату и принялась за работу. И первая сложность, с которой я столкнулась, это почти полное отсутствие на рынке кейкапов CSA профиля, из-за чего мне пришлось заказывать у непроверенного человека, что вылилось мне в недельную задержку доставки. В этот момент я поняла, что заказ будет не такой простой. Наконец, получив капы, я решила примерить их, выпав в осадок от того, какая грязная была клавиатура. Быстренько ее почистила и, чтобы убедиться, что все четко, надела эти кейкапы на свою клавиатуру. А еще мы с заказчиком решили не отправлять туда-сюда его клавиатуру, и я согласилась наносить рисунок на своей, которая имеет вообще другой вид, поэтому было в принципе очень сложно работать. Постоянное переставление кейкапов, что съедало мое время, а также отличающиеся F и боковой ряды, у клавиатуры заказчика F-ряд совпадает с цифрами, я потом покажу. А под боковой у меня вообще нету места, поэтому эти кейкапы я даже никуда разместить не могла. Я подумала, ладно, и не из такого вылазили. После чего принялась грунтовать кейкапы. Это было то еще развлечение, но у меня закончилась грунтовка. Доставку которой тоже задержали. Поэтому мне пришлось ждать, пока она придет, и только потом догрунтовывать кейкапы, которые у меня остались. Из-за этого я не могла сразу нормально нанести целый рисунок. Чтобы не тратить время на перестановку, складываю кейкапы просто поверх моих. А потом снимаю это все и надеваю по-нормальному, потому что так неудобно. После намечаю рисунок карандашом, чтобы было проще красить потом. Кстати, я нигде не смогла найти автора этой картинки, поэтому если кто-нибудь вдруг знает, то напишите мне, пожалуйста, в комментариях, чтобы я могла отметить. Мне пришлось разделить видео на несколько частей, потому что материала очень много. Я наснимала на 2 часа. Наверное, будет 3 части. Поэтому не ругайтесь на меня. Они, правда, очень большие получаются. На этом этапе я пошла спать, а во второй части будем уже красить. И, наверное, даже наносить раскладку. Подписывайтесь, чтобы